Камрад нагрянул, когда бутылка была наполовину опорожнена, а от рыбника осталась только нижняя корка. Послышался глухой, с клокотанием кашель. Непонятно было, откуда он доносится, будто из-под земли, но сестры, переглянувшись, дружненько повернули головы к окну, что выходит во враг. И Смолин посмотрел туда же. Грузный, под ежик стриженный старик медленно брел по улице, опираясь на клюку. Он был в валенках и стеганых ватных штанах. Брел от избы к избе. Поравнявшись с окнами, останавливался, приподнимал голову и втягивал ноздрями воздух. Долго и пристально глядел на окна, морщиня мясистый лоб. Шел дальше. «Учует!» – прошептала Федосья Даниловна. «Помяни мое слово! Учует!» «Уж это, конечно!» – согласилась сестра. Много времени у старика ушло на то, чтобы преодолеть овраг. Казалось, ему это не под силу. Стихло, совсем заглушилось его покашливание. И не был виден он сам. Но вот кашель и сопение стали опять явственными, и седая макушка старика показалась за лопухами и крапивой. Он приближался шаг за шагом, и в этом движении было что-то непостижимое, неотвратимое. Выставилось его лицо, потное, с выпученными оловянными глазами. Старик взбирался на пригорок и ничего не видел перед собой, кроме выбитой копытами коров дороги, на которой легко было оступиться. Сестры, замерев с непонятным для Смолина благоговением, следили за стариком. «Учует!» — вновь прошептала Федосья Даниловна. «Помяни мое слово! Учует!» «Уж это, конечно!» Проковыляв еще немного и, наконец-то, поднявшись на пригорок, старик остановился напротив избы, вскинул голову, и в его глазах сверкнул огонь. Вряд ли через кусты сирени, буйно разросшиеся в палисаднике, он мог увидеть сидящих за столом людей, и стекла к тому же отсвечивали. Но он, прошедший мимо многих изб, вдруг решительно направился к крыльцу. Во всей его фигуре уже не было и тени сомнения, что сюда-то именно ему и надо завернуть. «Вот!» – торжествовала Федосья Даниловна. «Я говорила, от него зелья не укрыть. Хоть занавески, хоть глухая стена, все равно учует. Как-то мужики, трактористы, повернулась она к Смолину, на спор закопали распечатанную бутылку возле дороги, по которой он шел, и стали ждать. Так что же, все шел хоть бы что. А как поравнялся с бутылкой, так и замер, как вкопанный». Широко распахнулась дверь. Прежде чем войти в избу, старик, пригнувшись исподлобья, глянул прямо перед собой. В избе было все то, что он и предполагал. Люди выпивали, закусывали, и хоть никто его сюда не звал, это ничуть не повлияло на его решимость. Перевалил толстые, негнущиеся ноги через порог, остановился и стал ждать. Причем острия его зрачков теперь были направлены уже не на людей, а на бутылку. Есть ли что в ней? Много ли осталось? Смолин понимал, теперь от него зависит, что будет дальше. Или старик подсядет к столу, или уйдет ни с чем. И хоть женщины обрисовали Смолину старика отнюдь нелестно, он не находил причины обойтись с ним грубо. Перед каждым человеком, который был старше его, Смолин всегда испытывал некую зависимость. Вот ведь жил человек, думалось ему, еще до меня жил, что-то делал, наверное, и для меня делал. Наверняка вынес из жизни многое такое, что я не успел познать.
И хоть противно это, когда старый седой человек стоит и ждет подачки, но, очевидно, и такое можно объяснить. «Проходите, садитесь», — сказал он сдержанно. «Благодарствую», — пробормотал старик и двинулся к столу. Сестры вздохнули облегченно, и в этом вздохе Смолин уловил одобрение. Видимо, их тоже угнетал вид человека, стоящего у порога. Старик положил тяжелую в рыжих волосах руку на спинку стула, испытывая его прочность, и громко, даже властно распорядился: «Таисия, убери его! Поставь простую табуретку, а то еще сковырнусь». «Глядите-ка!» — огрызнулась та. «Пришел незванно, да уже рыкаешь!» Тем не менее, тотчас же выполнила приказание. Старик сел, раздвинув ноги и опершись на клюку. Опять уставился остриями зрачков на бутылку. Смолин взял ее, чтобы наполнить всем по рюмке, и решил начать со старика, чтобы уважить его. Но тот протянул широкую ладонь и прикрыл поставленную перед ним рюмку, чем очень удивил Смолина, но только не старушек. «Вот что!» – прохрипел он. «Ты сколько сочтешь нужным, столь и налей мне. На один раз, чтоб не шваркать по мелочам. На один раз. И все». Таисия Даниловна, уже знающая его повадки, тотчас же подала граненый стакан. «Лей ему и мое вино», — сказала тихо. «Я больше не хочу». «И мое», — поддержала ее Федосья Даниловна. Смолин до краев наполнил старику стакан, себе плеснув только чуточку, остатки. «Благодарствую», — вновь пробормотал тот. «Не переношу я это, морс-то клюквенный, да уж придется». И стал тянуть в себя вино тонкой струйкой, почти не переглатывая. Опорожнил стакан и, поставив на стол, отодвинул в сторону. «С глаз долой!» Опять оперся на клюку. «Нельзя ведь тебе пить-то! Нельзя!» Напустилась на него Таисия Даниловна. «Вон как ноги развезло! Еле ходишь!» «Знаю, что нельзя, потому и пью», — ответил он. «Как это?» — изумленно раскрыла Таисия Даниловна рот. «Помереть я должен нонче зимой. Хватит тянуть резину. Какая жизнь без ног? Врачи какие не дают лекарства, все без пользы. И лежал я у них, и на дому лечился. Все, помереть должен. До осени как-нибудь перебьюсь, а зимой капут. Хендехох, сдамся». Помолчал, глядя перед собой. «Довольно. Попил, поел. Теперь и меня должны поесть». «Да уж, попил так попил», — в один голос пропели сестры. Старик не обратил на них никакого внимания. «Все кореши мои, — продолжал он, — с кем я рос, с кем якшался, примерли, дерном поросли. Вот Ивана Ефимыча взять, моложе меня. Я в 14 году призывался, так он еще вовсю гулял, помер. И Спиридон Лукич убрался, гвардеец Семеновского полка. По первому снегу на погост уволокли. Зима все старье заметает, так что в округе старее-то меня никого и не найдется. Передом иду, а переднего известно хошь на войне, хошь в мирной жизни. Смерть первого и косит». Опять помолчал. Выпитое вино не оказало на него никакого действия. Видно, права была Федосья Даниловна, когда говорила, что таких бутылочек ему надо штуки 3, никак не меньше. «А если по совести разобраться, так все у меня хорошо вышло», — опять заговорил он. «Куда ни метала меня судьба,
И в Галиции, и Австро-Венгрии, и в самой Германии был, а вот домой вернулся, дома смерть приму. Где с молоду хлеб жевал, там и в землю лягу, родной земле без убытку. Да и тяжело, ох, тяжело на чужбине лежать, косточки никак не успокоятся, и душе мучение навеки веков, что разлучена она с родной землей. Насмотрелся я немало, как там на чужбине-то солдатики наши смерть свою принимали. Ох, насмотрелся. Таисия Даниловна, слушая его последние слова с особым вниманием, вдруг сунула голову в колени и затряслась в беззвучном плаче. «Ты чего бормочешь? Чего бормочешь?» Грозно закричала на старика Федосья Даниловна и принялась его тыкать изо всех сил в грудь. Он даже не колыхнулся, сидел все так же прямо, тараща оловянные глаза, и спрашивал: «А чего я? Чего я?» «Соображать надо, чурбан бесчувственный! Тебя как человека к столу пригласили, а ты в расстройство вводишь!» Подошла к сестре, чтобы обнять ее, но та вырвалась и метнулась на кухню. Зарыдала там во весь голос, будто только сейчас, сию минуту, получила на мужа похоронную. А старик топорщил седые брови и бормотал: «А чего я? Чего я?»